Закарпатский край ⁇ особый регион юго-запада Украины по своим физико-географическим и природно-климатическим характеристикам. Горы, лес, реки ⁇ все здесь пронизано красотой стихии, гармонией человека и природы, тонким очарованием нетронутости и неповрежденности окружающей среды. Многовековой интернационализм населения, патриархальность его уклада, существует здесь, несмотря на активную динамику общественных изменений последних лет. Регион Карпат, его лесные массивы, заповедная зона, своего рода легкие континента. Его состояние – предмет особой озабоченности экологов, природоведов в связи с необходимостью сохранения в интересах народов Европы. Жизнь в Закарпатье всегда была нелегкой для человека единство с природой – это не только романтика бытия, но и зависимость от стихии гор, рек. Это паводки, которые проходят на горных реках и зимой, и летом. Неустойчивость климата, а значит резкие перемены погоды. Это ограниченность в качественных землях, используемых для сельхознуст, недостаток местных, производственных и сырьевых ресурсов. В условиях всеобщего кризиса, в котором находится Украина, многочисленные проблемы этого края стали еще острее. Прежде всего, это относится к ресурсной базе экономики. Одним из дефицитнейших жизненных элементов для Закарпатья является электроэнергия. Цивилизованность жизни измеряется сегодня многими уже привычными энергоемкими предметами быта. Кстати, в регионе на это идет около 85% потребляемой электроэнергии. Понятно, что и местная промышленность, сельское хозяйство могут работать и развиваться только при гарантированном обеспечении электроэнергии. В области вырубляется всего 6% электроэнергии от той, яка споживается. Безусловно, это не нормально. Энергию приходится покупать из за меж области. Відповідні складнощі, треба будувати лінії електропередачі, важкі, багато втрат и так далее. И уважающие на э, великие вымоги до экологии с каждым уроком тестая важче. При потребности 2 миллиарда киловатт часов электроэнергии в год Закарпатская область производит собственными силами лишь 150 миллионов, то есть чуть более 6%. А это уже проблема зависимости от импортера. Ненадежность обеспечения работы промышленности режим строгой экономии в других сферах. И в городах, и в селах края. Отключение электричества в периоды пиковых перегрузок в сети – не редкость, а привычный элемент жизни. Проблема полной зависимости Закарпатской области от поставок электроэнергии из общенациональной энергосистемы стала предметом особого внимания местной власти. В рамках рабочей комиссии областного совета были проанализированы перспективы создания собственной энергетической базы, Тепловые станции должны отвечать ряду жестких экономических и экологических требований. Власть не располагает ни нефтью, ни газом, ни каменным углем в балансовых объемах. Перспектива же удорожания всех видов органического топлива делает его использование как сырья для получения электроэнергии весьма затратным и проблематичным. Но важнее всего то, что ТЭЦ присущи масштабные экологические загрязнения, что было бы губительно для природы края. Для Закарпатья это неприемлемый вариант. Развитие же атомной энергетики в области нецелесообразно из-за высокой степени опасности размещения этих станций в сейсмически ненадежных горных районах. Кроме того, создание АЭС в заповедной зоне международного туризма, а в будущем думается санаторно-курортном и туристическом центре Европы, исключает перспективы социально-экономического развития региона в этом направлении. З учетом даних факторів, а також наліччя єдиного зобновлямого істочника електроенергії, води, найбільше цілеобразне тільки строїтельство гідростанцій. Така програма є, така програма намічена до 2005 року, але поки вона не реалізується і знову із-за того, що немає коштів. Що ж передбачається ця програма? Ця програма передбачає будівництво малих гідроелектростанцій. В комплексі з захистом від паводків це проблема дуже важлива для нашої області, тому що ви знаєте, що в нашій області ці паводки бувають особливо в листопаді, грудні, да і весняні паводки часто бувають. І тому треба в першу чергу і захистити населення і господарство. І в той же час використати цю енергію наших річок для того, щоб виробити додаткову електроенергію, де б ми могли додатково, будемо говорити, локально надавати електроенергію для наших споживачів. Я думаю, що такий інтерес є і в Міненерго, і крім того, цим питанням займається і комітет водного господарства. Ми Це питання... Обговорили з головою комітету Хорєвим, і вони заінтересовані в тому, щоб побудувати малі електростанції, котра б могла дати електроенергію незалежно від системи на село, на два села. Создання сіті гідроенергетичних мощностей на Ріка Карпат. Таким образом, наряду с другими параметрами технического задания, ставила жесткие условия сохранения природной среды и в комплексе решения проблемы паводков в регионе. Харьковский институт «Укргидропроект» которому поручено осуществить эти планы, уже почти 70 десятилетий работает в области изысканий, исследований и проектирования гидроэнергетических объектов. Его специалисты работали на реках Днепр, Днестр, Южный Буг, Волга, Обь, Ингури, практически во всех республиках бывшего СССР. Опыт создания энергокомплекса в горных условиях Алтая, Саян, Памира дает основание рассчитывать на разработку соответствующих сегодняшним требованиям проектов и в регионе Карпат. Предварительный расчет ареала возможной привязки ГЭС к рекам Карпат проводился путем исключения. Прежде всего, пришлось отказаться от тех рек, на которых строительство гидростанции могло бы нанести экологический ущерб выделенным заповедным зонам, целебным минеральным источникам. Затем исключались те районы Карпат, в которых создание станции требовало бы вывода из оборота значительных площадей сельхозугодий. Проблема регулярных паводков исключала также возможность строительства ГЭС на тех реках, где это могло бы умножить сложности для населенных пунктов, хозяйственных территорий, живущих рядом людей, транспортных магистралей. С учетом этих и других уже чисто технических условий, наиболее перспективными для строительства ГЭС были определены бассейны рек Тиса, Требля, Тересва. Изучая опыт строительства и проектирования в горных районах ранее, Укргидропроект определил возможным создание несколько гидравлических станций на реке Тиса. Влияние ГЭС на окружающую природную среду и население, в отличие от влияния тепловых станций, можно свести к минимуму путем выбора месторасположения и типов ГЭС, конструкции сооружений, а также осуществления природоохранных мероприятий по предупреждению или уменьшению негативного воздействия. Более того, одновременно со строительством ГЭС может быть решена другая острая социальная проблема области – защита населения от наводнений. Паводки на реках в Карпатах бывают как сезонные весной во время снеготаяния, так и во время ливнев на протяжении всего года. В среднем за летний сезон бывает до четырех ливневых паводков. Даже паводки 50% обеспеченности проходят бурно и причиняют ущерб населению и народному хозяйству. Борис Косенко, який рятував тут людей і своїм колегам. Там вони загинули в місті з трактором. Трактор опрокинувся і втонули. Тут, тут був такий котлован, вода дуже борола великий котлован. де не могли, вони не знали той, бо уровень води. Та не стільки був великий, що не знаєш, що там котлован. Він його опрокинулися і в тому, у той велику наводнині і трактора внесло, і їх. Еще в 20-е годы чешские специалисты разрабатывали схему использования энергии рек Закарпатья в комплексе 14 ГЭС. Венгерская схема предусматривала в свое время 44 станции. Начиная с 1946 года, после вхождения Закарпатской области в состав Украины УКРГидропроектом было разработано несколько схем гидроэнергетического использования ТИСы. В рамках одной из них была построена требля Рыкская ГЭС мощностью 27 мегаватт и выработкой 140 миллионов киловатт-часов электроэнергии. Даже на сегодняшний день это уникальная станция и по инженерной мысли, и по ее техническому решению. На производство 1 кВт-часа электроэнергии здесь расходуется всего 3 кубометра воды, в то время как средние расходы на равнинных ГЭС в 5-8 раз выше. Это достигается за счет использования деривационного принципа подачи воды на гидроагрегаты силой напора с высоты 150 метров. Напорное водохранилище на реке Торебля, полезным объемом 19 миллионов кубометров воды, выполняет еще и противопаводковые задачи. Аккумулируя большую воду в паводке, водохранилище защищает ниже лежащие территории от стихии потока, который, соединившись с рекой, мог бы принести большую беду. Опираясь на опыт работы в регионе, в рамках схемы рационального использования водных ресурсов бассейна реки Тиса, Укргидропроект предложил проект строительства двух ГЭС на пограничном с Румынией участке. Исходя из взаимного интереса обеих стран Украины и Румынии в получении электроэнергии, совместное строительство таких ГЭС позволило бы снять остроту проблемы финансирования проекта мощной каждой из станций, по предварительным расчетам, была бы практически равна мощности Требля-Рыкской ГЭС, то есть довела бы долю энергообеспеченности области собственными силами до более чем 20% против нынешних шести. На протяжении последних сезонов на ТИСе постоянно работали изыскатели, проводились изучения всех гидрологических параметров ТИСы, регулярно отбирались пробы воды на мутность, на гранд -составы наблюдался температурный режим. Построен накрывая в зависимости уровня воды от скорости течения, что крайне необходимо для определения максимального расхода воды на украинской и румынской частях будущих ГЭС, количество агрегатов других технических параметров объекта. По оценкам директора гидропроекта, время ставит новые, все более жесткие требования при подготовке к строительству. Выполнение их обязательные условия при работе по зарубежным контрактам, которые сегодня выполняются в Мексике, Австрии, Вьетнаме, Китае. Проект гидростанции на реке Тиси разрабатывается в тесном контакте с нашими румынскими коллегами и с учетом пожеланий и предложений местных органов. Так, например, по просьбе местных органов в проекте предусмотрено строительство защитной дамбы вдоль реки Тересвы, для защиты населенного пункта интересу от затопления и наводнения. При этом проектом предусмотрено строительство набережной и городского пляжа для использования местным населением. Специфическая сложность строительства ГЭС на реке Тиси заключается в необходимости четкого соотнесения требований к строительству гидростанций и требований к защите уникального ландшафтного заповедника, которым является которым являются берега реки Тисы. Однако решение этого вопроса вполне возможно. Опыт наших соседей из Австрии, Венгрии, Румынии показывает, что эти требования взаимные вполне легко сочетаемы. Так, например, в Вене в пределах национального парка Успешно строится большая гидростанция на реке Дунай, при этом удается успешно сочетать требования для строительства объекта и требования, предъявляемые национальным парком. Готовясь к работе над проектом в заповедном Карпатском регионе, специалисты УКР Гидропроекта работали в Австрии над изучением такого опыта. В центре Вены на территории национального парка успешно ведется строительство огромной ГЭС на Дунае. Высокая строительная культура здесь является продолжением профессионально выполненных проектных расчетов и привязок. Столица Австрии уже в ближайшие год-два получит столь необходимую электроэнергию. Дефицит ее заставил городские власти пойти на принятие решения о ведении строительства в национальном парке, несмотря на бережное и заботливое отношение к природной среде в этой стране. Кстати сказать, проектные решения ГС в Вене оцениваются нашими специалистами как нормальный средний уровень выполнения задания. Любые гидроэнергетические объекты сегодня проектируются при серьезном научном обосновании, для которого привлекаются различные специализированные институты Национальной академии наук. Эти, объем, эти институты определяют необходимый объем исследовательских работ, и только после выполнения этих работ э, можно будет сделать вывод о требуемом объеме природоохранных мероприятий, об их стоимости и определить таким образом все основные показатели проекта. Поэтому следует особо подчеркнуть, что только после выполнения всех этих требуемых обоснований, проработок, исследований может быть закончено проектирование, и проект может быть представлен на согласование как местных органов власти, так и широкой общественности, для того, чтобы наше проектирование могло получить местную поддержку. Таким образом, в активе создаваемых проектов на реке Тиса, кроме собственно ГЭС, решение целого ряда проблем сегодняшнего дня. Это прежде всего защита от наводнений города Тячева, поселков Бедевля, Тересва, 1400 гектаров сельхозтерриторий, стабилизация русла Тисы на участке 17 километров. В рамках проекта предусматривается также создание моста через реку Тиса между Украиной и Румынией. Что ж, время помогает находить выходы из сложных положений сегодняшнего дня. Союз профессионалов-проектировщиков и хозяев области может и должен принести людям то, что уже давно они заслужили. Пожелаем же им удачи в этом ответственном деле.